coming up on our right. Yeah. Yeah. Whoa. He doesn't care. Obviously not. Jesus. Идиот, блядь! Oh my god! Oh my god! What the fuck? He's going over. Yeah. Oh my god, he just took out a light pole. You got that on camera. Hold on, hold on. Ну, что там, сука, почка? Что, уснул или что, блядь? Jeez, look at this guy. Oh my god. Any updates would be appreciated. Free calls, star 680 on your cell phone. Really wrecked vehicle on the shoulder on fire. Any updates would be appreciated. Free calls, star 680 on your cell phone. Really recommend you take it home.
Грузовик ЕЕ-7377, московские номера 77. Вы сбили только что автомобиль Рено в районе Меги. Остановитесь. Повторяю, ЕЕ-7377, Фура, 77-й регион. Вы сбили только что автомобиль Рено. Все Логан. запечатлено. А на регистратор мы сняли. Посыпали, запчасти, что с него сыпется. Есть. Ух ты, блин. Остановись, блядь, живой нет. Запомни номер, Аль, запомни. Давай быстрее догони его. Сука, догони его. Ты записала, нет? Вот это да. Он снимается, да? Ну, мне кажется, я не знаю. Так его полез. Как его так перевернуло-то, блядь? Не знаю, сейчас посмотрим. Я вообще не понял, как. Может,